Доброе утро, друзья мои! У нас опять идет снег. Посмотрите, какие барханы опять нам намело. Где ветром сдувает снег, он превращается вот в такие барханы. Я уже неоднократно сегодня чистила хотя бы тропинки до сарая. Видите, какой снег. А там идет какая-то кошечка, но это не наша кошечка. Кеша и Кися у меня дома, это соседская, скорее всего. Не знает, как пройти везде. Видите, какой снег. Вот она идет. Пушистая. Я думаю, что ей не холодно. Села, в принципе, у нашего крылечка. Ветер оттуда, видите, какой. Побежала. Сейчас надо опять выходить и опять надо чистить снег. Ну, пошла куда-то, вот по снегу идет. Глубоко ходить. На забор и туда, на хоздвор. Симпатична она, как Кеша наша, пушистая, но она серая. Тоже за воробьями охотится, порой сидит у нас на заборе и охотится за воробьями. Все, ушла. Снега наметает очень много. Да, мой рецепт от кашля — это бомба. Это вот алоэ. Это листья я сорвала, и теперь я их размельчаю, то есть режу. А там, друзья мои, за окном у меня зовет. И ни один человек в комментарии мне написал, что покажите, пожалуйста, еще как вы делаете. Видите, я их нарезаю сейчас, а потом я их буду блендером перемалывать. Жмых, который получится от алоэ, он нам не нужен. Нам нужен именно сок. Теперь я вот блендером сейчас это все перемелю. Вот такой вот жмых у меня получился. А теперь я буду выкладывать на марлю и выдавливать сок. Вот, друзья мои, сколько сока у меня получилось. Дальше что мы делаем? Дальше, друзья. Сок алоэ 10 столовых ложек. Вино домашнее 10 столовых ложек. И также я сейчас добавлю 10 столовых ложек меда. И все вот это мы сейчас размешиваем до однородной массы, чтобы мед у нас растопился вот в этой жидкости. Друзья мои, это просто бомба от кашля. У меня супруг так кашлял, что даже вот, извините, до рвоты. И он попил всего, наверное, вот это вот лекарство дня 3, ну пусть 4 от силы. И у него прошел этот кашель. Вы понимаете? Даже курильщикам, которые курят, это хорошо помогает от кашля. Так что, ребят мои, не бойтесь, делайте такой состав и поможет от кашля на самом деле. Вот только попробуйте и убедитесь в этом сами, что это работает. Да, забыла сказать, что употреблять надо по чайной ложке, можно 2 раза в день. И хорошие. Всем пока-пока.